О, даже в чате есть кто-то. Я думаю, никого не будет. Но это не Винг стрим, так что удивление. По поводу, что игра преждевременно. Я четвертую часть стримил не так давно. Ну, сначала. You've heard of it, haven't you? The legend of Sparta? When I was young, my father would tell me stories about it. Long ago, in ancient times, a demon rebelled against his own kind for the sake of the human race. With his sword, he shut the portal to the demonic realm and sealed the evil entities off from our human world. But since he was a demon himself, his power was also trapped on the other side. I never believed it. I thought it was just a child's fairy tale. But I discovered that this so-called legend wasn't a myth at all. Sparta existed. Я картинки боюсь открывать говнопол, очень плохо. Сейчас калитабль. I met the sons of Sparta. Так что я боюсь, сейчас нажму на ссылку. Мне придется игру перезапускать. Though the same blood of their father flowed through their veins, the two battled each other fiercely like archenemies. It seemed as if they derived some sort of twisted pleasure from this brotherly fighting. Насколько же ремейк быстрее лучше. Ну, катсцены пропускать не буду. Вроде никуда не спешил. Sorry, not open for business yet. I haven't even picked a name for this joint, and I'm already getting calls. You a customer too? Well, if you want to use the bathroom, help yourself. The toilet's in the back. Is your name Dante, son of Sparta? Where did you hear that? From your brother. He sent this invitation for you. Please accept it. Invitation, huh? Party's getting crazy. Let's rock.
меня прям сомнения, действительно график такая полная. С настройками. Или это просто видео, да, испортил стол. Ладно, старик, отлично. Даже не помню, какие кнопки управляли. А, нет, это нормально, это катсцена была, если не решили убить его. Все? Ну, без дамага вышло. I can already tell. Looks like this is gonna be one hell of a party! Где тут скелеты прокачиваются? Что?
Все? Почему на что-то хватает пока? Guys totally wrecked my shop, and I haven't even named it yet. You're gonna pay for that. Вот доломал. I hope you all have enough to cover all this. Какой толк получится? Уже забыл все это. Давай, ударь меня. Ох ты, пробивает Европа через блок. Такой недобосс. Ух ты! Перекатывается, я уже забыл. Я забыл перекатываться. Команда не пытающаяся, конечно. А может даже сдохнет? Блин, я забыл перекатываться. Игра про перекаты тоже. Thank you.
расчистить. Давайте-ка на площадку вспоминание управления. Ага. Прыжок. Блин, у меня получили скид. Не запомнился. Не знаю. И дать хорошего рейтинга. Между прочим, это, кстати, самая сложная часть из всех, что я играл. Четвертая гораздо легче. Убогая пятая вообще. Камера, хватит играть на противника. Вот что сила переката делает. It's been nearly a year since we last met. Where does the time go? No doubt, you've got some fun planned for me. Right, Virgil? О, предметов мало насобирал. Ладно. I come. Well, doesn't it excite you? The Temenegru has revived. The Great One, who once ruled this earth as the medium between the human world and the demon world.
isn't it a magnificent view? The greatest minds of their time, those who revered evil, constructed this glorious edifice. Now, after 2 millenniums of confinement, it can at last fulfill the purpose for which it was intended. That's none of my concern. Did he have it? Of course. He's taking good care of it. After all, it is the only memento left from the mother you both lost. But he has no idea of its true power. Yeah.
там было ощущение. Приду домой, что ли? Простенькое испытание, хотя его могли не пройти. Так, что ты делаешь? Медленно. Окей, рестарт, значит, не работает еще. Ну ладно, рестарт PC. Я что думал, в испытаниях смерть не считается. Шуточка вышла. Блин, опять настройки не применяются. Просто абсолютно забыл на третью часть, как играть. Вообще сам видал, а там надо было при старте несколько другой режим выбрать. У меня что-то вообще в голове не кладывается, что смерть при испытании
рассчитывать на слабое прохождение времени. Да ты... Ух ты... Вообще строил ган, потому просто вот именно конкретно этот босс гораздо удобнее бьется свордмастером за счет атаки в прыжке. Я не помню, кто шестым пользовался. А так уж нужно переживать. Уже не в бою не работаю. Когда буду испытание делать, попробую. Там шеста-то вроде она разносится. Да, проходить-то будет трудно, учитывая, что некоторые боссы крайне трудно убиваются. У меня режим, который не это, дает рестартоваться. Миссию перед боссом. Так что некоторые миссии затянутся, скорее всего, на целый стрим, а то и больше. Крайне болезненные боссы, потому что наконец. Купить. А сразу левым хочу учиться. Кусочек хп купил.
тут стало жить уже попроще. Чего? Чего же я так мучился? Только бы не сдохнуть. Слышно, не помню, нет, да, ничего. Это плохо закончится. Я забыл, как его от его атак можно уходить довольно. Таким образом.
О, Изимода появился. Я и забыл, что можно в прыжке стрелять, тем самым зависая этого дальних атак. Ну, не дальних атак. Многих какого-то. Или так с Трикстером проходить. Виси 4-5 руки выпрямится. Все же ниндзя гайда где? Привал прохождения, можешь идти сначала. Потому что уже руки не те будут. Ой-ой-ой. Вообще на старте просто здоровья мало, а так-то в среднем боссы одинаково жирные, сильно дамажит, но запаса хп-то еще не отросло. Давай попробуй. Аргумент я на ютубе видел, как проходили, не считается. Лишь не нападло. Yeah.
Ох, кучно, кучно, давайте. Не столь качественно, но сойдет. Десять тысяч есть. А куплю-ка я еще кусочек здоровья лучше. Эти 10 000. Не можно, конечно, цель бы сейфово пройти, выбрать ганслингер, чтобы пистолеты побольше дамажили, тупо его расстреливать. Да блин, мне надо тут не стрелять. Что с тобой делать в таком виде? Ой, блин, не помню я этого босса уже совсем. Если нет выбора, что интересно, старт с босса? Нет. Нет, не сохранился с тобой. Так хоть прокачался немного.
Ну, если уж совсем плохо пойдет, я просто рестартану на сложности, где при смерти на боссе можно рестартовать с боссом. Просто это пустая трата времени, прохождение по 10 раз уровня. В отличие от босса. Надо было как на элитных стримах всяких счетчик смертей прикрепить. Я чувствую, тут будет много. Это вам четвертая часть. Ой, жирный ты какой. Это не тот. Оо, хрен. А не успел. Ага, а жизни-то не сильно дорожает. Куплю-ка я жизнь. Потому что этот желтый предмет, в принципе, еще одна жизнь.
не топ в рейтинге. Но... действительно болезненных боссов здесь 2-3 по сути. Ну, в начале еще проблемы доставить, особенно если играть под разучиться. Блин, на стиль забыл переставить. Учишься? Ой. Давай с копыт падай. Хочется вот тупо дострелить. Блин! А не, я еще живой. Ай, так сойдет, короче. Who knows? I'm not even sure myself. Regardless, you have proved your strength. I acknowledge your ability. Take my soul and go forth. You have my blessing. Отойду пока немного. Сцена довольно долгая. Too easy.
Так я всех обманул, катсцены не было. Да? Ну это я помню, я просто думал сразу вот эту сцену пойду. Looks like we have an uninvited guest. Is that so? A human. A woman. I'm afraid I should ask the uninvited one to leave. That is what you want. Actually, I happen to be acquainted with that woman. Storm is approaching. Thank you.
иначе. Поедет, пока не станет. Собралась. Ай-яй-яй-яй.
Ooh, it's your finger. А, пофармить можно. Блин, как же, сразу не догадался. Думаю, что теперь дадут пройти. Не видел его ножичку. Получается, можно нафармить столько угодно. Ого. Не заметил, сколько тут тысячи лет хоть было. Ну типа босс. Набить? Наверное, убивается. Можно, конечно, на нем пытаться все время кататься, но велик шанс, что пойдет что-то не так. Что ты там делаешь? Сюда ползи, животное. Странно, что тут музыки нету. Не будет ли тебя прыгать из двойного прыжка? Бишь себе нищет, так же тупо расстреляет. Thank you.
Эй! Стой! Стой! Могу, да? Ой, ой. Физический артефакт. Может быть, просто говно технопор? Вот, конечно, в голову туда можешь ловить. Если это просто босс такой, так себе, совсем не очень. Это, по сути, рядовой моб, который так есть. Что эта дверь себе позволяет? There's no need to use violence, devil boy. Oh, wait. Better listen to what I have to say, lad. This tower here is very sturdy. You see? Your tricks will do no good. No good! Zip it, or I'll pierce that big nose. That could be a problem. Just hear me out. You've got nothing to lose, right? My name is Jester, and I know a thing or two about this place. That thing there is a power generator for this entire sector. In order to open the door, you need to apply a little something to it first. Do you know what that is, kid? Or is that too difficult for you? Get to the point, or you want to keep on dancing? Actually, I prefer a sword to be my partner. May I have this dance, my lady? Bingo! That is what the something is! Remember that, kid? Write it down on your hand if you don't trust your head. I see. Thanks. You still piss me off, though. Ну и еще один очень болезненный босс. Хотя, в принципе, Стрикстра может и затащить получится. Почти вкачался второго уровня.
ХП качать в первую очередь. The luck for me, devil boy, and welcome to hell. Please accept my gift. Don't be humble. Just take it. After all, we're buddies, aren't we? Я, кстати, сколько раз эту игру проходил, я сцены ни разу не смотрел. Well, isn't that special? To be honest, I'm expecting something a little better than this. Я даже трудно мне представить, как он. Вполне голоса все подходят. Озвучено нормально. Самый сложный бой с ним, типа бонусный конфликт, который в эту первоначальную версию отсутствовал. Люди уворачиваться, даже двойной. А, нифига не опциональный был бой. Дверь не открылась. Что интересно будет? Опять будет бой или гейм овер? Армин. Ха-ха-ха.
Ну, еще один. Ах ты, сиди, что мы делаем? Хватит по стенам бегать. Где все? Yeah.
если все хорошо пойдет, в принципе, я даже настрою показать первый бой способом, который будет радовать. Шел что ли? А, тут они постоянно лес. Не сюда. Уж этот несколько упорок дизайн уровня части. Вот расположение ключей. Никаких. Пошли вы нафиг. Учается. Ты. Вот запросы. Зачем давать возможность попасть сюда? Здесь целое ничего. Секретка пустая. Я же понимаю, что это все, что выигралось в силе. Прыгут хреном. Прошу все, что. Я не знаю, как сюда без трикстера прокачанного добраться еще.
Так, тут, по-моему, неподъемное для меня испытание, да? А, убить всех врагов, не получив дамаг, ну... Получил дамаг. И все. Как на лифтах кататься будет. Его не кормят, будет кататься. Довольно сильно запрятанные предметы собираются. Так, босс. Что у нас с предметами? Денег. Куплю что ли аптечку, неохота сливаться. Хотя они прогрессии дорожают, несмотря на то, что были потрачены. Цель, ну я как бы катсцены складываю, сюжет вести. Потому что сюжет такой простой игры объяснить. Я обычно старался аптечками никогда не пользоваться, но что-то... Вообще... Без запаса прочности прохождение идет. What should we do? How do I know? We need to come up with something. Brother, our guest is sighing. Sigh? What is sigh? Well, a sigh is when... Enough already! How long are you two gonna keep carrying on like this? In case you didn't get the hint, I'll spell it out. Your guest wants to go through. Got it? Our job here is to guard this pool. That's right! We can't let you pass! It's over!
Тихо, что ты творишь? Сволочи вышли, площадь вовсю. Вот какой-то из них вот этим оружием Цербер дамажится получше. Вот он будет больше постоянно. Быстрее будет. Камера тут еще, кажется, еще близко. Камера, ну, сложнее, чем типа товарища. Я не помню, как честно, ведь они постоянно в блок встают и прикрывают.
Как предмет-то использовать, ё-моё? Всё-таки сожгу аптечку некоторого вопроса. Спешл еще все использую. Камера в землю. Ой, ё-моё. Я такого не помню, по-моему, там камеру отремонтировали в этом бою. Красным надо бить. Если одного убить первее, второй там совсем подбирает его оружие и совсем начинает. Нет, наносить. Это там уже сила. Это тут как раз люди сдохли раньше времени. Ой, ты чё, по-своему зацепил? Wait! Yes, wait! We have been waiting for a long time! Yes, a very long time! Ну, если бы камера некоторых подлости не творила, скорее всего, я птичку прошёл. My name is Agni. And my name is Rudra. You shall take us with you. We can be a great help to you. Okay, but on one condition. What is it? Name it! No talking. Fair enough. As you wish. No talking. Good. Да ладно, топ, я им особо никогда не пользовался. В него не могу. Ох,
Boss fight is not. Я последнюю птичку покупал вот сюда ее. Я смотря на потраченные места. Что? Птички-то покупать где-то такое. Причем тут интеллект, правда, я не знаю.
из оружия тут выбор скромный. Собственно, меч. А то еще биоуль будет, помогает в некоторых случаях. Ну а из стреляющего пистолета и дробовик потом. Вместо дробовика. Такие одни установки и все. Банальный набор, но на все случаи, в принципе, хватает. Валите! В принципе, можно было и два пройти из трех. И раз. И два. Ладно, видите? Ну что, добрать это оружие. Так. Спорно. Ух, как я могу тут. Внужденное переключение.
карта есть, я забыл. Ага, вот быстро использует стрел. Сколько открытий-то чудных. Gun at me, your own kin, your dear papa. The only family I ever had was my mother, and she's dead. You break my heart. After all, it was I who gave you your name, my darling daughter. Чего? О? Ну так же быть еще как раз после. С первого раза не пройду. Well, this is my kind of rain. No wonder the sky looks so funny today. Let me go! Let you go? But it would be a waste if you ended up as just a pretty stain. Какой мягкий камень. Here I am trying to help you. And you show your thanks by shooting me? Whatever. Do as you please. So he's a demon too. I'm beginning to think I've got rotten luck with women. Левый кусочек.
Well. Что мне выдавить камеру, как я хочу повернуть. И таки не лежит. Двойной прыжок надо фармить. Двойной прыжок как-то не то. Вот оно. Ты куда ты? Так. Вот, прыгнул и стой. Оп. Очень вовремя. Сучек жизни. Oh.
забираю. Чё-то не нравится мне это место. Все абсолютно нелогично, запутанно, но довольно линейно.
Эй, уехал! Вон, я даже сражение против железного шарика. Смотрите. Как-то уж очень больно катается далеко. Да бей ты его просто. Собственно, куда дальше? Ух ты! Я не знаю, что сюда нужно. Сколько далеко можно вернуться? Ой! Здесь тут ничего не запрятано? Интересно. О, ничего. Да ну. Какое есть. Вот почему у меня во многих результатах количество орбов собрано мало, чтобы локации все, которые доступны, очищать. Я не помню, там для открывания двери дальше два черепа надо или один, один я нашел. Yeah!
Давай, не могу. СССР, смотри. Раз был босс, теперь простой мод. Да, один чип, отлично. Да, ХП, конечно, достаточно большая. Но я думаю, мне хватит. Так. Только двойная пушка. Так, ну, финальная дверь. Отойду на пару минуток. А то все-таки бой сложный. Ну, конец первый нормальный босс-файт. Отлично. Попробую далее еще установить, конечно. Хорошо. Showed up. You sure know how to throw a party. No food, no drinks,
and the only babe just left. My sincerest apology, brother. I was so eager to see you, I couldn't concentrate on preparations for the bash. Whatever. At any rate, it's been a whole year since we last met. How about a kiss from your little brother? Or better yet, how about a kiss from this? So, this is what they call a heartwarming family reunion, eh? You got that right. Ай! Я уж думал, без потерь ХП. Фу! Все-таки с Трикстером этот бой довольно легко делается. Father? I don't have a father. I just don't like you, that's all. Foolishness, Dante. Foolishness. Might controls everything. And without strength, you cannot protect anything. Let alone yourself. We have all that we need.
Ну, на этом я уже заканчиваюсь, в принципе, только сейчас касцену покажу. Довольно забавно, потом стартую сейва. Просто думал, ее покажут. Геройствовали и будет. Теперь нам выпала роль быть анальной болью Левиафана. Ну, это будет уже на следующем стриме. Благодарю всех, кто смотрел. Я заканчиваю. Приходите, в принципе, еще. Я, наверное, продолжу еще минимум один стрим нового игра, а потом вернусь к Ace Combat или Ace Combat. Еще один рут пройду. Не знаю. Хоть голосование открываю. Ну ладно, всем до свидания.